Опасения его высочества, что нам придется скучать, оказались несколько преждевременными. Тогда мы еще не знали, что алмаз Раджи уже начал влиять на события. Нет-нет, не волнуйтесь. Какой-нибудь дилетант еще мог бы упустить председателя. Но сбить со следа моего брата не удавалось еще никому. Думаю, этим сегодня попользоваться. Вы идете сегодня в оперу? В комедию. На спектакль «Мнимый больной» или «Визит среди ночи». Понимаю. Мои лекари. Вы здесь? Что здесь интересного? А вот. Для чего вам? Вы идете? Пожалуй, мне тоже нужно обзавестись кое-чем. Хорошо, я позволю вам прийти, но только днем. Все дни напролет я занят на специальной службе. Только ночью. Нет. Умоляю, Жанет, не пугайтесь этого слова. Ночью поют соловьи. Знаю, что ночью бывает. Это и днем бывает, во всяком случае, у нас в Бакарде. Не мучите меня. Я приду сегодня. Нет, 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 только не сегодня. Хорошо? Умоляю вас, только не сегодня. Хорошо, я приду завтра. Ведь ночь это уже завтра. Не спится. Я хочу четки сделать. Дай-ка ножницы. Где тут счеты были? С черепушками. А, вот они. Тихо. Тихо, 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 тихо.
что здесь? Узнав о событиях этой ночи, принц не без оснований заметил, что джентльмены так не поступают. Дурные манеры председателя настолько расстроили его высочество, что он приступил ко второму завтраку в этот день на 15 минут позже обычного. Все обошлось? Да, до утра могу отдохнуть. Билеты взяли? Да. Вы утром мне что-то говорили, но я не все поняла. Одна коронованная особа предложила совершить путешествие. Но обстоятельства сложились так, что я решил прервать отпуск. Почему вы нервничаете? А этот юноша, что с ним? Он мне не мешал. Тогда он может сейчас прийти? Такой хорошенький. Когда вы угомонитесь, Жанет? Лет через 15-20. Я ему не открою. В окно влезет. Что же делать? Видите его. Это совпадает с его желанием. Идите. Тише, тише. Почему? Обними меня. Обними. Крепче. Еще крепче. Еще. Идем в спальню. Нет. Нет, туда не надо торопиться. Нет, туда не надо. Прости. Но у нас в Бакарди это не делают на пороге. Зря. Мой брат погиб. Как человек военный и как истинный бакардиец, я не мог дать волю чувствам, переполнявшим меня. Я понимал возмущение принца. Задушить бакардийского офицера шнурком от лорнета. Это было оскорбление не только его высочества, но и всей Бакардии. Добрый день, Перкинс. Простите, Ваше Высочество, это так неожиданно. Здравствуйте. Здравствуйте, полковник.
Что, трудно? О, простите. Простите, я задал ненужный вопрос. У меня к вам дело, Перкинс. Известный нам с вами председатель бежал, убив 3 людей. 3 близких мне людей. Я неверно оценил масштаб этого человека. Хладнокровие, с каким он убивает, поражает воображение. Мы рассуждали с полковником о председателе и обнаружили, что ничтожно мало знаем о нем. Я решил навести справки в преступном мире, но для этого мне нужна ваша помощь. Вы должны написать портрет председателя. Это невозможно. Я сжег все свои работы и больше не пишу. Таково наказание, которое я наложил на себя. О, вы отнеслись к себе строже, чем я к вам. Ваш обет помешает возмездию. Мне нужно изображение, по которому люди, знавшие его, опознали бы его. Вы знаете мои работы. Я по-другому вижу. Я не смогу. Ну, подумайте. Я не тороплю вас, только вы серьезно подумайте. Я напишу этот портрет. Ну что? Так ничего нет, ваше высочество. О председателе ничего. Ясно. Он, должно быть, забился слишком далеко. В Австралию, в Полинезию, в джунгли. Сила моего гнева ему известна. Долго нам придется ждать, прежде чем он обнаружит себя. Что такое? Где вы? Откуда дым? Солдаты? За Великую Британию? За королеву? Вперед! Умрем. Не бойтесь. Кто вы такой?
Боже мой. Ничего не осталось. Естественно. Приятно иметь дело с чистой работой. И вы ничего не слышали, генерал? Я даже не помню, как уснул. У меня не голова, а чугунное ведро. Ядро. И у меня очень голова болит. И у меня тоже. Понимаете, начинает. Инспектор, вы должны найти не только воров. Вы должны найти алмаз. И мои драгоценности. Все найти, иначе я подниму в ружье армию. Армию. Ну, бригаду. Находить моя профессия, генерал. Терять занятия всех остальных. Инспектор, вы знаете всех преступников. Кто бы это мог сделать? Всего лишь эту малость мне осталось установить. Доброе утро, миледи. Доброе утро. Полон скорби и приношу свои соболезнования. Это что такое? Я забыла вам сказать, Хартли теперь мой секретарь. Гарри, пройдите в мою комнату, я сейчас приду. Минутку. Минутку. А ну-ка, идите-ка сюда. Сюда. Ногу. Сюда. Ну. Ногу вслед. Вслед. Увы. И все-таки я вам советую проверить этого. Хорошо, возьмите кувалду. Все ясно. Можете идти. Увы. Увы. Я оставлю вас. Минутку. У вас, конечно, есть список драгоценностей. Разумеется, он у меня в кабинете. Ага. Как настроение у высочества? О, скучает. Ограбление генерала Венделера. Украден алмаз Ока Света и другие драгоценности. Следовало ожидать. Да, ваше высочество, вы говорили об этом. Итак, алмаз начал свой кровавый путь по Европе. Есть подробности? Да. Грабитель вскрыл сейф кувалдой. Интересно. Неизвестный усыпляющий газ. Фургон несуществующего общества «Свет и тьма». Ха. Чрезвычайно интересно. Поразительную ерунду сочиняют эти газетчики с утра. Дождемся вечерних новостей. Нельзя ломаться под ударами судьбы. Надо жить. Надо жить, не сгибаясь. И тогда злой рок отступит. Я восхищаюсь вами, миледи. Гарри, сегодня для вас есть поручение. Вы пойдете в мой гардероб
Там, в правом шкафу, вы увидите шляпную коробку. В ней самая дорогая моя шляпа. Вы отнесете ее моему брату. Он живет в Ноттинг-Хилле, дом 16. Расскажите ему о несчастье. Шляпная картонка пусть пока останется у него. Скоро придется распродавать все туалеты. Чем я останусь, если этим займется мой муж? Какой ужас. Гарри! Миледи, я все сделаю для вас. Все. Я вас очень прошу, будьте внимательны с этой картонкой. Может быть, это самое дорогое, что у меня осталось. Я все сделаю для вас. Все, миледи, все. Сделайте пока это. Я верю в вас, мой мальчик. Вы запомнили адрес? Миледи. В Ноттинг-Хилле, дом 16. Мой гардероб прямо и направо. Я верю в вас. Мальчик мой. О, да. Прикажете везти? Да, в Ноттинг-Хилл. Деньги забыл. Ничего, я могу так довести. Ну, пошла. Эй, я могу в долг отвезти. Никогда. А ведь когда в доме такое случается, не посылают к модистке. Что? Что такое вы плетете? Да говорят, украли у генерала самый большой в мире алмаз, а хозяйка нет, чтобы в истерике биться. Шляпку решила чинить. Да что вы знаете о хозяйке? И вообще, езжайте вы своей дорогой. А я и еду, джентльмен, со шляпной коробкой. На! Ну! На! Мистер Хартли! Мистер Я Хартли! вас не знаю. Моя хозяйка, то есть не моя, ваша хозяйка, ну да, леди Венделер, послала меня вас догнать, чтобы вы купили корм для собаки. Никакой собаки. У нас нет никакой собаки. Вы меня послушайте, послушайте. А это я принесла в подарок шпица от нашей леди, вашей леди. А ваша леди говорит, мне его кормить нечем. Догоните моего секретаря, пусть он сам выберет. Я только ему доверяю. Вы только выберите, а я отнесу. Ну что выбрать и где? А я когда бежала, вот там за углом, как раз видела все, что вам нужно. Идемте, идемте, я вам покажу. Вот здесь все продается. А что едят шпицы? Я беру печенку всю. Я здесь первая. Я сказала, я беру печенку всю. Ну, нахал какой-то. Я всю беру печенку.
вы сделали? Вы ее убили. Славу Дижона. Убил? Моя Роза. Бедняжка. Моя Роза. Бедняжка. Боже мой, шляпа. Что это? Это не ваше. Я... воды нет. В доме. Идемте. Но это нельзя здесь. Соберите. Я вам помогу. Если бы я когда-нибудь подумал, что на моей клумбе вырастет такое. Чья коробка? Я не могу сказать. Мне воды. Сейчас. Сейчас. О, еще один. Мне не довелось ознакомиться со статьей мистера Роллза, но его высочество, прочитав ее, сказал об авторе, что он человек, несомненно, наблюдательный и способен на многое. Как погуляли, мистер Роллз? Благодарю вас, мистер Эбер, неплохо. Вам, кажется, довелось упасть. Позвольте выразить мое... Нет. Я друг, вот, мистер... Да, это мой молодой приятель. Мы собирали луковицы гладиолусов. Понимаете, я должен отнести в один дом, в Ноттинг-Хилл, долг чести. Вы мне поможете, правда? Ведь одному нельзя. Да, одному нельзя. У вас скважин нет? Хотя не надо. Все, в карман. Вы меня проводите? А если я вызову полицию? Нет, что вы, полицию не надо. Что вы делаете? Тихо! Не надо. Я же с лопатой работаю. У меня рука капкан. Вы что, с ума зашли? Отпустите. Не надо. Так. Сейчас поделим. Поровну. Я сам разделю. Осторожно. Садитесь. На помощь! Глупо, глупо. У меня за стенкой квартирант, священник. Придется делить на троих. Так, все поровну. Господи, укрепи меня. Так. Это мне, а это вам. Ну и пусть. Это мне, а это вам. Все честно. Так, по совести, у вас на глазах. Чаю не хотите? Что? Ладно, я вас выпущу через кухню, чтобы этот мой святой жилец не видел. Да очнитесь вы! Первым делом на вокзал, до Ливерпуля, а там в порт. И куда хотите. У вас состояние.
Пиццу хотел из меня сделать. Туда! Туда! Искуситель. Фу. Благодарю тебя, Господи. Спас. Было так. Что это такое? Это все этот экспериментатор, натуралист. Сообщите это в утренние газеты. Клара, родная. Ну что еще? Я много думал сегодня и хочу вам сказать. Вся наша жизнь была испорчена деньгами. Теперь, когда у нас ничего нет, кроме моего жалования и ваших долгов... Теперь, мой дорогой, я от вас ухожу. Вы уйдете голой! Да-да, голый! Мне необходимо поговорить с леди Венделер. Да что такое? Вон отсюда! А это не ваше дело? Нет, я хочу знать ваши секреты. Да никаких секретов нет. Просто я попросила Гарри пойти к моему брату, он отнес ему одну мою вещь. Вашу? Да. Это позвольте узнать, какую же? Мою шляпу. Мою шляпу. Коробочку. Я прочитал в газетах. Я в ужасе. Зачем вам понадобилась шляпа моей жены? Какая шляпа в такой день? О чем вы? Чарли, ну ведь Гарри принес тебе мою шляпу. Да я в глаза не видел. Шляпную ни Гарри, картонку. ни шляпную картонку. Что здесь происходит? Гарри, где моя шляпа? Куда ты ее дел? Ее нет. Как не? Что ты с ней сделал? Да ты знаешь, что я с тобой сделаю? Да я тебя на каторгу сошлю, я тебя четвертую! За мной гнались. Садовник забрал половину. Как половину? Тут просто ничего не осталось. Так, генерал, вы позволите мне побеседовать с молодым человеком? Слизняк! Мокрица белокурая! Кого согрел на груди? Ой, своей рукой поволоку в Тауэр. Тихо. Где алмаз? Вы потеряете не только алмаз, но и положение в высшем обществе. Молчать! Через несколько минут сюда вернется инспектор, и вам придется давать показания против вашей жены, воровки. Чарли. Как вы думаете, после этого сколько у вас останется знакомых? Когда я зажгла свет, бандита уже не было. Вторая дверь была не открыта, но ключи лежали здесь же. Все драгоценности были на месте. Что было потом? Потом мы утром с мужем проснулись, поговорили, подумали и решили, что если бандиты повадились, их же можно ожидать каждую минуту, и решили спрятать куда-нибудь драгоценности в надежное место. Да. И алмаз, да. Да, мы уложили все. Черт побери. Мы все уложили в большую коробку, чтобы отправить ее брату, который еще ничего не знал. Я ничего не знал, могу поклясться на Библии. Зачем же вы вызвали полицию? Да. Я так была напугана этим черным человеком, что мне хотелось, чтобы вы поскорее его поймали. Да. Благодарю, сударыня. Ваши объяснения меня удовлетворили. Я немедленно еду на поиски остальной части пропавших ценностей. Генерал?
Сударыня, пардон, в путь. Осторожно. Черт побери. Это не я. Он сам спрятал там половину. Я хотел отправить его в полицию. Проклинаю тот час, когда вскопал клумбу, на которую ты свалился. Подлый змей. Зачем вам клумбы копать? У вас другое призвание. Там должен быть еще футляр. Зеленый из замши с двумя застежками. Снимаю. Мистер Трентон, будьте любезны, в стороночке, я хочу снять преступников. Чи-чи-чи-чи-чи. Мистер... Саймон Роллс. Мы могли бы побеседовать? Да-да, прошу вас. Сегодня в саду вы не заметили ничего странного? А как же, заметил. Я встретил сегодня мистера Реберна и его гостя. Их поведение действительно показалось мне несколько странным, потому что гость претерпел падение в явно неудобном для этого месте. Но вас ничего не удивило, конечно. Ну почему же? Я никогда не думал, что сбор луковиц-гладиолусов сопряжен с такими опасностями. Но вы не стали ничего выяснять, конечно. Нет. Я пошел в сад и обнаружил там клумбу с поломанными розовыми кустами. Ту, которую ваши люди уже перекопали лопатами. Так. При беглом взгляде на клумбу вы не заметили? Что-либо необычное? Заметил. И? Тем более, что я не бегло осматривал куст, а весьма тщательно. И? Что и? И что вы обнаружили? Следы падения. Ну, согласитесь, что упасть на розовый куст не так уж приятно. Вы не нашли там на клумбе каких-либо необычных предметов? Нашел. Где они? Там я их не тронул. Что это было? Что это было? Куски картонной коробки. И все. И все. Так. Кстати, а как себя чувствует этот молодой человек? Я думаю, что никто из сообщников, простите, из участников этих событий не будет сегодня чувствовать себя достаточно хорошо. Инспектор Трентон, сэр. Я провожу расследование, мистер... Саймон Роллс. Саймон Роллс. Итак, алмаз исчез. Нет. Такие алмазы не исчезают. Ну хорошо, а где же он? У 3 человек. У одного. У 3, Ферри. Его могла спрятать леди Венделер. И это самое вероятное. Да. Это самое вероятное, и полиция склоняется к этой версии. Ну, возможно, он находится у секретаря. Ну, тогда это великий артист. Есть 3-й вариант. Он попал к случайному человеку. Тогда найти его почти невозможно. Напротив, полковник. Первые 2 случая самые глухие. Пройдет немало лет, прежде чем мы опять услышим о бойке света. А если это 3-й вариант? Алмаз объявится и весьма скоро. Приехал Перкинс? Приехал Перкинс, Ваше Высочество. Зовите. Марк, возьмите Ферри, он любит живопись. Полковник, посмотрим портрет и понемножку начнем собирать преступников. Добрый день. Здравствуйте, Перкинс. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, это портрет председателя.
Я сделал все, что мог, Ваше Высочество. Ну, ставьте его сюда. Когда настоящие знатоки выносят свои суждения об искусстве, я скромно молчу. Во всяком случае, другого у нас нет. Вы действительно сделали все, что могли. Я старался. Спасибо, Перкинс. Полковник, начнем собирать преступников. Браво! Ренессанс! Давай сюда, давай к нам! Побыстрее! Побыстрее! Bastante, punta beradam kaçtı. Что такое? Приглашение, сэр. Господа, я собрал вас несколько насильственным образом, но извиняет меня лишь то, что каждому из вас было послано приглашение. Но, господа, вы настолько невежливы, что никто из вас не ответил мне. Я принц Флоризель. Извините, что я сижу, Ваше Высочество. Паралич. Я получил ваше приглашение, но был уверен, что это хитрость полиции. А я вообще приглашений не получаю, только повестки. Я и читать не стал.
Да вы садитесь, садитесь, господа, садитесь. Все-таки вы у меня в гостях, дома, в Лондоне. После нашего разговора, господа, каждый из вас будет отправлен на то место. Нет, нет. На то место не надо. Ну, как угодно, как угодно. Благодарю. Итак, к делу, господа. Мне нужна ваша консультация. Я собираю сведения об этом человеке. Сейчас я покажу вам портрет. Я предупреждаю вас, что это именно портрет. Осторожней с бюстом, пожалуйста. Во всяком случае, я прошу вас отнестись к нему как к портрету. Ник Николс. Клетчатый. Назад! Господа, это всего лишь портрет. Расскажите о нем поподробнее. А где он сейчас? Это я хотел бы у вас узнать. Я не самоубийца. Вы назвали его клетчатым? Обознался. Вы это... Лучше верните меня назад. Пусть даже на то самое место, и пусть меня даже поджидают. У меня свои счеты с этим человеком. И я их сведу с ним, чего бы мне это ни стоило. Но вы могли бы оказать мне услугу. И я ее не забыл бы никогда. Мне этот человек известен под именем председатель. Это он любит председательствовать. Вы мне кажетесь наиболее мужественным среди всех этих людей. Помогите мне. Ваше Высочество, здесь вам никто ничего не скажет. Но... Говорите, говорите. В кенсингтонской тюрьме сидит человек по имени, которого я не знаю. Он приговорен к смертной казни. Может быть, он. Хотя я на его месте не рискнул бы. Даже так? Да. Ну что ж, само по себе это многое говорит о председателе. Благодарю вас за совет. Господа, я благодарю вас и не смею более задерживать. Ну что? Есть брачный аферист по кличке Вкладчик. А председателя никто не знает. Может быть, Вкладчик это и есть? Нет, это не то. Продолжайте наблюдение, полковник. Инспектор Трентон подозревает! Газетчик! Алмаз Огасвет! Газетчику! Простите. Еще раз простите. Камень. Хочется узнать о нем побольше. Из газет? Да, все газеты полны советов. Одни вот советуют распилить его в Амстердаме, а другие продать в Дамаске, а третьи... Ой, просто голова идет кругом. Невольно ставишь себя на место владельца. Боже мой, боже мой. А что же можно узнать из газет? То есть? Ну, хотя бы начать с того, что этому камню не 1000 лет, а 2500 лет. И продать его так же невозможно, как собор Святого Павла. А что же делать?
Простите, вы сказали 2500 лет? Да, первые сведения об этом камне появились за 5 веков до Рождества Христова. Он был подарен царевичу Шакьямуни. Как? Как? Самому Будде? Именно. У Будды он был украден. Погибли слуги, кормилица. Это были первые жертвы камня. Кровь тянется до наших дней. Этот камень держал в руках сам Будда. Пожалуй, это была единственная бескорыстная рука, державшая око света. Единственная? Но ведь корысти, когда хотят распилить камень или продать его, а если просто тайно владеть им? Просто. Ну, тайно... тогда это корысть, возведенная в степень гордыни. Ну что ж, посмотрим. Посмотрим, как поступит его новый владелец. Посмотрим. Его новый владелец и не подозревает, что над ним занесен кровавый меч судьбы. Я благодарю вас, сэр. Искренне. Провидению было угодно послать мне столь ученого собеседника. Меня никто никогда никуда не может послать. Посылаю я. О, простите, сэр, я не хотел вас обидеть. Всего доброго, сэр. Подождите. У меня здесь экипаж. Всего доброго, сэр. Всего доброго. Эдуард, не этот ли дом упоминали в газетах в связи с пропажей алмаза? Совершенно точно, Ваше Высочество. Здесь жил садовник, которого арестовали. Так, я знаю, где алмаз. Но что толку? Я не знаю, где председатель. Поиски председателя пока не давали результата. Скорее всего, он действительно затаился где-нибудь в Австралии, наивно полагая, что ему удастся спастись от возмездия. Итак, где этот священник? Ваше Высочество, этого человека зовут Роллс. Он действительно снимал полдома у Реберна, а вчера вечером не вернулся домой. Я послал людей навести справки. Полагаете, убит? Убить его, видимо, хотели. Вчера вечером какой-то кэп очень долго простоял около дома. А сегодня утром мы с констеблем обнаружили, что в доме все перевернуто. Искали алмаз? Здорово! Да-да. Ваше Высочество, Роллс вчера взял днем билет на вечерний поезд до Ливерпуля, а оттуда морским путем до Гавра. Значит, он в Париже. Значит, он не поехал в Амстердам. Значит, он решил не распиливать алмаз. Так. Безумец. Ой, ползет. Итак, Итак, в Кенсингтон. Семь убийств. А ведь никогда не подумаешь. Священник к нему приходит? Пока нет, Ваше Высочество. Он придет только один раз. А когда произойдет это? Не раньше, чем через месяц. Мы столкнулись с трудной задачей. Забитый несчастный человек. Если те не сказали, надо придумать что-нибудь необычное. Ну, а если предложить ему деньги? Неловко. 500 фунтов.
Не желаете сигару? Я не курю. Это вредно для здоровья. Меня зовут Годал. Это мой друг Хаммерсмит. У нас к вам довольно странное дело. Так ведь это же клетчатый. Вы от него, что ли? В некотором роде, видите ли. Я хотел бы знать о нем как можно больше. 30 фунтов. Да-да, разумеется. Зовут Ник Николс. Гарри худенький, Курт Лямки. Да что я его помню все, что ли? Еще чистой смертью зовут. Крови очень не любит. Где постоянно живет? В разных местах, но адресов я не знаю. Но эти сведения недорого стоят. Ну, какие есть. Жалко. А я думал, у нас получится разговор. Я хочу найти его и прикончить. Он убил близких мне людей. Тогда это дело святое, тогда я ваш. И дам я вам к нему один ход, приманку, но с одним условием. Никто никогда не узнает, что эти сведения я получил Да от вас. нет, наоборот. Поймать его надо за 3 недели, позже мне ни к чему. И второе, когда поймаете, успейте ему сказать, что навел на него я, что сижу в этой тюрьме в 24-й камере. В общем, есть у него сын. Маленьким еще его выкрали в Америку. Он его 15 лет ищет, но не нашел. Нашел я. Адресок для себя держал. Мог пригодиться при случае. Про отца ничего не знает. Носит медальон с вензелем, отцовский. Вот на эту блесенку и ловите. Скажите, а зачем вам нужно, чтобы он узнал о нашей встрече? Простой расчет. Захочет меня наказать, придет сюда. А кто из нас двоих выйдет отсюда, кто останется, это поглядим. Надежда. Портретик бы оставили. Приятно, вроде бы он здесь сидит. Какой человек, а каких людей воспитал. Есть у него черный Сэм, универсал, кувалда и сейфы вскрывает. Ну, вот вам и Австралия. А что, откупорил где-нибудь кубышку? Хорошо. Портрет я вам оставлю. Но я вынужден вас разочаровать, когда я встречу председателя. А я обязательно его встречу. То он, к огорчению моему, не сможет нанести вам визит. Этот молодой человек на горячем скакуне ворвался в нашу историю по воле принца и по его гениальному замыслу должен был изменить весь ход событий. Ну и жарище. Я Фрэнк Скримджер, черт возьми. Работаю на ранчо «Гусиное перо». Зачем я вам понадобился, джентльмены? Нам поручено задать вам несколько вопросов. У вас есть родители? Я сирота. Нет ли у вас медальона? Есть. Покажите. Но только издали. Давно он у вас? Сколько себя помню. А что? Неужели мамаша объявилась? Мы не уполномочены отвечать на такие вопросы. Мы уполномочены сделать вам одно предложение. Вы получите $1200, если... Если пришью кого-либо? Нет, джентльмены, это не ко мне. Если немедленно выйдете в Париж и проживете там месяц, дадите объявление франсуара определенного содержания, гостиница оплачивается отдельно.
Только бы ребята не узнали. Проскакать 180 миль, чтобы тебя так дешево разыграли. Одну минутку. Вот текст договора. Ознакомьтесь.